Это было 21 августа 1915 года. Британский генерал Гамильтон отправил Норфолкский полк в качестве подкрепления на передовую. Полк поднялся высоко в горы, вошел в ущелье и был накрыт огромным облаком. Полк исчез. Из облака не вышел ни один солдат. Людям для боя не хватало земли.
у человека. Мне спиной вообще. Ленинград, Иерусалим, давлеет над тобой антипилат. Ты готов сорваться в Рим, махнуть на все рукой, забрав с собой солдат. Ты устал от этих лиц, от чужой неискренней земли. Боль тупая бьет в висок, в нем учений выпал срок. Кровь за кровь, в том воля не людей, а богов. Смерть за смерть, ты должен не роптать, а терпеть. Здесь твой ад, ты знаешь, ты дороги назад. Ты свой яд, ты прокуратор Понтий Пилат. Над Голгофой траур мглы, ты чувствуешь беду, ты сам не свой. Меж солдат от зноя злых твоих решений ждут два воина святой. Он безумен, видит Бог, виноват лишь в том, что одинок. Но ты шепчешь приговор, иудейский царь
когда-то терпеть. Здесь твой ад, ты знаешь, и дороги назад. Пей свой яд, пей прокуратор Понти Пилат. Кровь за кровь, в том море не людей, а богов. Смерть за смерть, ты должен не роптать, а терпеть. Здесь твой ад, ты знаешь, и дороги назад. Пей свой яд, пей прокуратор Понти Пилат. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Война, будто идет, жизнь без побед вперед. Все, что хотел, а то, что не успел, не счет. Ты так все вокруг ногам, другу друг, но лишь под землей становишься самой под землей. Спринт, бункер твой, ты в нем вершишь дела. Ты на службе силы зла, зная исход, веришь всегда. Твой дом обойдет чаша сия, точен как штык жесток. Мир в один миг лежит у ног. Но вдруг резкий звон и рвет ночь, громкий вой сирен. Твой страх, словно жив, поднялся из глубин замплен. Ты так хочешь жить, готов, хоть можно быть и за 5 минут признать свою вину. Ты попал, сам под прицел, ты завершил дела. Ты на службе силы зла. Лишь об одном думаешь ты, кто правит зло, может спасти. Тело бьет дрожь, и на краю ты продаешь душу свою.
жестокий и слепой на земле. Нет никого, ты завершил дела, ты был